Европа заскрипела от злости, а Россию неожиданно обвинили в самом жестком скандале Олимпиады в Париже. До недавнего времени всем казалось, что мракобесие на церемонии открытия Олимпийских игр в Париже и грязные сено, в которые травятся атлеты, это самые худшие проколы МОК и организаторов Олимпиады. Но нет, возник еще один скандал, который смог переплюнуть позорную пародию «Тайной вечери». А именно, мужчины, успешно выступающие в соревнованиях по женскому боксу на Олимпиаде. Но самое интересное, что Европа во всем этом мракобесии неожиданно нашла в кавычках «след России». Об этом и не только расскажем в этом видео, но обо всем по порядку. Перед началом ролика просьба подписаться на канал и поставить большой палец вверх, ведь ваша поддержка и мнение в комментариях как никогда важны. Пусть все увидят, что люди на самом деле думают о происходящем. Благодарим за поддержку, усаживайтесь поудобней, а мы начинаем. Самая скандальная Олимпиада продолжает бить рекорды по абсурдности и несправедливости. Новым витком мировых скандалов после серии ограблений спортсменов, отравления их в загрязненной реке Сена и демонстрации разных непотребств на открытии игр стали сразу несколько боксерских поединков в женском первенстве, в которых мужики буквально избивали девушек. Ранее стало известно, что алжирский боксер Иман Хилиф, выдающий себя за женщину, вышел на ринг против итальянки, которой под серией мужских кулаков пришлось сдаться посреди боя. Итальянка после оглашения победителя упала на колени на пол, зарыдала и отказалась пожимать руку своей оппонентке. Но потом, спустя время, неожиданно она принесла свои извинения. «Я сделала это не специально, напротив, прошу прощения, у нее и у всех. Я была разозлена, ведь моя олимпийская мечта испарилась. Ничего не имею против Хилиф. Более того, если однажды я с ней встречусь снова, я ее обниму», — заявила итальянка. После сдачи итальянки следующий бой алжирца был против венгерской спортсменки, где он также размотал свою оппонентку. Но, как оказалось, Иман Хилиф не единственный мужчина-боксер в женском спорте, есть еще один. После резонансного боя алжирской боксерки состоялся бой, в котором Лин Ю Тинг из Тайваня вышел на ринг против Ситоры Туркбекиевой из Узбекистана. Судя по видео его боя, боксер явно рад своим в кавычках успехом. Вероятно, в мужском первенстве он очень устал проигрывать. Кажется, два мужика под видом женщин сойдутся в финальном боксерском поединке под общие одобрительные возгласы толпы. Это стало одним из самых постыдных скандалов нынешней Олимпиады. Мужики бьют женщин, а окружающие в восторге. И вот, во всем этом снова неожиданно обвинили Россию. Дело в том, что даже западные СМИ часто пишут, что эти двое не прошли тест, который подтвердил бы, что они являются женщинами. Дело в том, что в минувшем году Иман Хилиф из Алжира и Лин Ютин из Тайваня были дисквалифицированы с чемпионата мира по боксу из-за того, что завалили гендерный тест. Сообщается, что в их крови обнаружили нехарактерно высокий для женщин уровень тестостерона, а главное мужские XY хромосомы. Британская BBC не упустила шанса приплести Россию. Тесты проводились организацией, которая якобы контролируется Россией. Дело в том, что IBA, Международная ассоциация бокса, которая плотно сотрудничала с МОК, возглавляет россиянин. На этом, собственно говоря, след Москвы в скандале и заканчивается. Британские журналисты почему-то не задались вопросом, если бы другая страна проводила тест, то у мужчин бы изменились хромосомы? Пишет на этот счет портал Рядовка. И на этом, собственно, все в кавычках доказательства закончились. По мнению европейцев, именно Россия виновата в этом непотребстве, а не те, кто это организовал, позволил и восхищенно наблюдает за этим. Все эти надуманные факты, очередное вранье, сказанное с целью хоть как-то отбелить себя, поскольку, несмотря на лояльную публику на Олимпиаде, в целом этот абсурд вызвал
массовое негодование в мире, и ситуация продолжает обостряться. Вот такие новости, уважаемые подписчики нашего канала. Что вы думаете по этому поводу? Приглашаем вас в комментарии, ведь мы уверены, что вам есть что сказать. Ну а мы благодарим вас за поддержку, надеемся на ваш лайк и увидимся с вами совсем скоро в новых видео. До новых встреч!